В одном из своих последних видео я показывала, как шила сумочку на застежке фермуаре. На застежке не было ручки, поэтому ее делала сама. Ручку я сплела из бусин, но сам процесс в том видео я не показывала. Привет, меня зовут Лилия. И в этом видео покажу, как можно из бусин сделать ручку для сумки. Чтобы было нагляднее, плести ручку буду из светлых бусин диаметром 6 мм. Ручка в этот раз съемная на небольших карабинах. Для плетения использую леску диаметром 0,4 мм, а для крепкой и надежной основы использую шнур толщиной 3,5 мм. У меня это шнур для макраме. Мне понадобится шнур длиной примерно 1,5 метра. Его складываю сначала пополам и протягиваю в таком виде в отверстие карабина. Теперь двойной шнур складываю в 3 ряда и на отметке 1/3 длины карабин привязываю. Затем на расстоянии 21 см от первого привязываю второй карабин. Концы шнура складываю, выравниваю стороны шнура и соединяю их между собой ручными стежками. Делаю несколько закрепок и обрезаю концы. Вот такая основа получилась. И теперь приступаю непосредственно к самому плетению из бусин. От бобины отрезаю кусок лески длиной примерно 1,5 метра. И нанизываю на леску 4 бусины. Концы лески уравниваю. В последнюю левую бусину возвращаю левый конец лески и делаю петлю. В эту петлю провожу правый конец лески и петлю затягиваю, прячу узелок внутри бусины. Дальше на левый конец лески нанизываю 1 бусину, на правый 2 бусины. Во вторую бусину леску возвращаю, делаю петлю. Петлю подтягиваю ближе к плетению, а потом в нее провожу левый конец лески. Петлю затягиваю, располагая узелок внутри бусины. Дальше повторяю то же самое. На левый конец 1 бусина, на правый 2 бусины. Делаю петлю, в которую завожу другой конец лески. Затем узелок затягиваю. И так продолжаю плетение до нужной мне длины. А длина определяется основой из шнура, которую я уже подготовила. Теперь плетение мне нужно развернуть и продолжить ряд в обратную сторону. Для этого набираю 3 бусины на правый конец лески. В третьей бусине делаю петлю и завожу в нее правый конец лески. Теперь концы лески выходят из крайней верхней бусины. А теперь мне нужно подняться на новый ряд. Для этого на правый конец лески нанизываю 3 бусины. В третьей бусине делаю петлю и завожу в нее правый конец лески. Леску затягиваю. Теперь левый конец лески мне нужно завести в отверстие бусины слева
которая уже находится в плетении. Дальше на правый конец лески набираю 2 бусины. Последней делаю петлю, в которую завожу левый конец лески. Петлю затягиваю. И левый конец лески завожу в отверстие бусины слева. Снова набираю 2 бусины на правый конец лески. В последней бусине делаю петлю. Завожу в нее левый конец лески, узелок затягиваю. И левый конец лески завожу в бусину слева. И так повторяю до конца ряда. А как нарастить леску, если она заканчивается, а плетение нужно продолжать? Чтобы нарастить леску, сначала нужно спрятать короткие концы заканчивающейся лески. Для этого каждый кончик нужно провести через 6-8 бусин, которые уже есть в плетении. Проводить нужно зигзагом через рядом находящиеся бусины, в произвольном порядке, но по направлениям лески в плетении. И после этого концы лески просто обрезать. Чтобы продолжить плетение, я отрезаю новый кусок лески и завожу его в последнюю бусину плетения. И дальше продолжаю плести так, как делала до этого. Когда я достигла нужной ширины полотна, у меня это 3 ряда, накладываю поверх заготовку из шнура. На правую леску нанизываю бусину, а затем этот же конец лески провожу через бусину напротив, внизу плетения. Затем на другой конец лески нанизываю бусину, в которой делаю петлю. Через нее провожу другой конец лески и петлю затягиваю так, чтобы края плетения свернулись в трубочку. При этом карабин у меня остается с одной стороны плетения, а вся остальная заготовка из шнура с другой. Так будет в дальнейшем получаться трубочка, а лучше сказать ручка из бусин. Теперь оба конца лески нужно провести через соседние бусины. На правую леску нанизываю бусину и делаю в ней петлю, в которую завожу левый конец лески. Затягиваю узелок. И с этого места повторяю. Оба конца лески провожу через соседние бусины, нанизываю одну бусину, в которой затягиваю узелок. И так далее, пока не соединится в трубочку все полотно. И вот так в итоге получается. Концы лески нужно спрятать так, как я уже показывала в этом плетении, то есть провести их через несколько соседних бусин и обрезать. Да, в этой сумочке уже есть ручка, но если бы ее не было, то такая плетеная из тех же бусин дополнила бы общий образ сумочки. Например, как в этой сумочке, которую я показывала в одном из своих видео. Ссылка на него есть в описании.
А вы можете поделиться своим мнением, впечатлением в комментариях. И если понравилось, не забудьте отметить лайком, это очень помогает развиваться этому каналу. Всем огромное спасибо за внимание и, как всегда, жду вас на своем канале.